Окей. Заново я включил. Но здесь идет беспрерывно. 2 часа уже. Вот дальше информация. Уже создали татарский корпус ЧВК, который пойдет в Африку. О, салам алейкум. Есть еще Мухаммад, я на другом канале там высвечиваюсь, наверное, где-то там, не знаю, где мой канал «Уничтожить Москву». Или какой-то, блин, канал есть. «Уничтожить Москву» канал. Вот я на нем сижу тоже. Вот я не знаю, что, вот этот телефон тупит сегодня, вот конкретно. А рядом телефон идет, вот телефон идет. Один и тот же интернет везде. Почему это тупит, хз, короче. Глюк какой-то. Да потому что вот тут тоже всякие идиоты везде, наверное, торчат на телефонах или перезагрузка идет этих интернетов. А тот канал, да черт его знает, как я его назвал, блин. Ну, вроде бы уничтожить Москву, что ли, что-то такое. Да, оно должно высвечиваться. Если ты на этот подписан, то тот тоже вылазит. Это точно, потому что они друг к другу подписаны. Оно должно вылазить. Если перезайдешь, потому что он прям стоит, он конкретно, вот я на него смотрю. Фиг знает, как его называется. Я уже сам не помню, блин, эти каналы. Но сейчас я могу загрузить ссылку в Телеграм. Если ты в Телеграме есть, сейчас туда я закину. Вот ссылка есть. Вот «Уничтожить Москву» называется. Канал «Уничтожить Москву». Я сегодня с него вышел. Вроде вон. Ну-ка, зайду-ка. «Уничтожить Москву». Есть он? А, ну да. Вот. На русском «Уничтожить Москву». На татарском чуть по-другому. Ну да, вот сам себя я вижу, охренеть. Вот, получается, еще раз повторюсь, уже создали татарский корпус ЧВК, который пойдет в Африку. Понимаете, да? ЧВК «Вагнер» уже создан татарский, который пойдет в Африку. Поэтому, опять напоминая того чувака, мы можем прослушать его, конечно, моментами, да, но очень долго тоже он говорил. Судан, еще раз повторяюсь, Судан, еще кипиш в Сомалии, не забываем, с Сомалии он говорил или нет, я не знаю, в Сомали тоже кипиш. Судан, Сомали, Мали и Буркина-Фасо. Вот везде будет ЧВК, это ебаный Вагнер, только в новом, так сказать, в составе. Новый состав. Дичь это узкожопая какая-то будет, наверное, командовать опять. Но уже его состав будет из тех убийц, которые сейчас орудуют на зоне Украины. Вот их, они будут. И там, сами понимаете, кто. Все будут, само собой, тюремщики, потом из регионов все будут. Вот эта вся дичь соберется там. Поэтому мы должны понимать, что из регионов, вот эти, которые ну, сейчас пошли, они уже не вернутся. Вот вы, которые будете ждать домой, вот сейчас вернется, вернется, никто не вернется. Дальше инфа. Февраль 24 года в Татарстане идет набор военнослужащих в африканский корпус. Охуеть, да? Наверное, было так. С февраля 2024 года в Татарстане идет набор военнослужащих в африканский корпус. Это особое подразделение Министерства обороны РФ с жесткими требованиями с кандидатам. О том, каковы критерии отбора в этот корпус, какие условия проживания и питания ждут военных на африканском континенте, в интервью Татар-Информу рассказал глава центра Батыр подробнее.
Заебись, блядь. Уже есть, блядь. Я отстал от жизни, блядь. Прикиньте. Уже есть, блядь. Вот уже есть, блядь. Охренеть. Давайте зайдем, почитаем. Татаринформ. Вы можете тоже зайти, почитать потом. Татаринформ. Читаем. 21 марта 25 года. В марте было это уже загружено, но я, видите, проебал вспышку, так сказать, своими переездами этими гребаными. Дмитрий Шатров какой-то пишет. Элитное подразделение на страже интересов Родины. Кого возьмут в африканский корпус? На страже интересов Родины. Вот именно, блядь, интересов Родины. А, получается, Родина у Родина, блядь, это пидорасия, блядь. Интерес Башкортостана и Татарстана, или там Дагестана, или Бурятии и так далее, быть в Африке. Это неинтересно, я думаю, блядь. Нихуя не интересно, блядь. Аж слово такое, да, в начале аж подъеманное. По каким критериям отбирает кандидатов на службу африканский корпус? С февраля 2024 года в Татарстане идет набор на военнослужащих в африканский корпус. Это особое подразделение, я это читал уже, о том, каковы критерии отбора в этот корпус, какие условия проживания и питания ждут военных, э, интервью Татаринформу. Требования к кандидатам в африканский корпус. Особые. С февраля 2024 года в Татарстане стартовал набор в одну из самых загадочных структур Минобороны России — Африканский корпус. Татаринформ узнал у главы центра Батыр Владислава Кузнецова. Главное, интересно, блядь, глава центра Батыр Владислава Кузнецова. Это что, Шуханган, что ли, блядь? Это что за хуй, блядь, Владислав, а главное, центр Батыр. Как в республике вербуют бойцов для защиты интересов России на африканском континенте, и почему даже новички, никогда не державшие автомат, рвутся в эту горячую точку. А, ну что там, блядь, маслом намазано, медом намазано, я не знаю. Что они туда рвутся-то, интересно. Что характерно для африканского корпуса? Это особые требования к кандидатам. Во-первых, полное отсутствие судимости. О, полное отсутствие... Блять, меня аж, блядь, в виски аж, сука, аж закололо на висках. Полное отсутствие судимости, но меня рассмешили они. Более жесткие критерии по здоровью. У кандидата должна быть категория годности А, то есть никаких проблем со здоровьем. Это дичий пиздеж. Это, ну, чисто для корреспонденции. Э, Это, во-первых, связано с особенностями службы. На африканском континенте климат для нас, российских граждан, достаточно суровый в плане температурного режима. Помимо этого важен возрастный критерий от 18 до 45 лет. Охуеть. Вот куда пойдет ваши дети. Заебись, блядь. Даже 18, им даже вообще даже не брезгуют. Для рядового и сержантского состава и до 55 лет для командного состава для офицеров, рассказал Владислав Кузнецов. Губа не дура у них. При рассмотрении кандидата учитывается его участие в СВО и других боевых действиях. Кроме того, приветствуется прохождение службы по призыву, контрактной службы. Когда кандидату подбирать должность, учитывается его образование и гражданская военная учетная специальность. Важно, по какой специальности человек проходил службу в рядах вооруженных сил и по призыву, и по контракту. По определенном порядке ему будет предложена такая же специальность. Если, например, кандидат был связистом, но хочет стать водителем, это не возбраняется, это приветствуется. Другими словами, желание кандидата учитывается, дополнил он. Вот этот ублюдок, вот этого ублюдка, рожу запоминаем. Здесь более резк. Этот есть резкость. Здесь почему-то резкости нету, блядь. Вот реально, наверное, он и тупит, поэтому резкости нету в этом телефоне что-то. Какого черта резкости нету? Саид Садиков говорит, ага, привет, привет. В профиле этого канала нашел ссылку. Да, они все нашел, ага, благодарю. Да.
Владислав Кузнецов. Цели и задачи у бойцов африканского корпуса – это защита и отстаивание интересов нашей страны на территории африканского континента. Если глубже копнем, вот какие нахрен интересы могут быть у этой пидорасии в Африке, кроме добычи золота, грабежа Судана, если пойдут на Сомали, грабеж Мали, идет уже, давно идет, и Буркина-Фасо. Это грабеж золотые прииски. Я в прошлом году, когда еще об этом говорил, еще когда еще даже, блядь, и не говорил, я еще не вел каналы, у меня как раз был сосед из Мали. И мы с ними общались вот про это, то все. И он самое интересное почему-то говорил, знаете что? Ну, до такой степени их там наебали. Он говорил, что если в Мали придет Россия, будет хорошо. А кто к ним пришел, блядь, что им хуево? И тогда я понял, кто. Французы. Там есть французская территория, ну, так сказать, блядь, и эти пидорасы еще. Получается, французы как и грабили, и грабят их. И тут еще, чтобы французов отодвинуть, эти пидорасы лезут. А это правительство Мали, им интересно, блядь, в правительство Мали, оказывается, интересно засунуть туда узкожопых, потому что они хотят снести Францию. И в итоге получается, вот вам и интерес России. А на самом деле там интерес, как он сказал, золотые прииски. Там дохуя золота и всяких драгоценностей. Вот они туда и лезут. А Судан и всякие вот такие Сомали для этой пидорасии нужно для морского океана, там, для моря, океана, или что там, блядь. Вот для этих действий. Чтобы закрепить свое вот это пароходство, толкание нефти и так далее, блядь. Вот для чего ему нужны те страны, чтобы он мог спокойно там быть как у себя дома. Ну, как в прошлом, если вы помните, смотрим, допустим, фильмы такие в виде такие исторические фильмы можно вспомнить, как «Фараон», блядь, там, как они копают, потом находят мумия, блядь, фильм «Мумия». Вот как они там ходят, представляете, да, англичане или американцы приезжают и как бы как у себя дома ходят, там, как экспедиции, там, вся хуйня. И тут такая же дичь от узкожопых, как будто бы они, типа, блядь, защищают их от кого-то, нахуй, допустим, от тех же французов или там, кто их хочет что-то сделать. А на самом деле там что происходит, блядь? Есть там свободное вот это движение, вот там есть, которые хотят независимости Мали и от французов, и от узкожопых. Вот они-то и воюют этой ебаной продажной властью. Это как Асад пидорас был в Сирии, такая же дичь там, внутри Мали и так далее. Получается, блядь, они хотят, блядь, местное население хочет снести этого хуя, сопротивление вот это, азатлах, да, у них тоже, наверное, а он притащил себе, блядь, и французов, блядь, нахуй, и русских, блядь, и вот тебе каша, и вот он как думает, что это вот это хорошо, блядь, и он живет, вот этот ебаный правитель, продажный манкурт. А те, которые хотят нормально жить там, считай, плюс еще вдобавок они мусульмане, потому что малийцы это мусульмане, и они хотят, блядь, все оставить у себя и командовать на своей земле нормально сами. А не вот это бичевание постоянно, бежать. Мали тоже очень много людей, беженцы в Европе и так далее. Им нахуй это надо, да? И вот они вот хотят что-то делать. Но у нас ведь даже и этого нету, блядь. Сопротивления даже нету, блядь. А у них на своей же земле сопротивление идет.
Потому что участок Мали не маленький. До хрена огромный он, оказывается, Мали. Буркина-Фасо вдобавок еще, хз, там что как, я не помню по карте, как оно выглядит. Ну вот, поэтому вот у них вот идет кипиш такой. Поэтому эта пидорасия туда обязательно вернется. И в идеале бы, я же говорю, побыстрее бы нам решить эту проблему с Россией, чтобы, так сказать, нашими руками не вредить африканским странам. Потому что нахуй нам это надо. Мы богатая страна, блядь, нам не нужны африканские золото и так далее. Куда без готова возможно, блядь. Куда мы нахуй, блядь? Солить будем? Нахуй это нам надо. Поэтому Башкортостан, Татарстаном и так далее, и Дагестан, и Чечня, и так далее, мы должны быть самодостаточными странами, самодостаточные. Мы, наоборот, будем помогать вот этим африканцам, сирийцам, палестинцам и так далее. Мы будем помогать ради Аллаха, как мусульмане. Но не, блядь, нахуй ехать грабить их, блядь. Вот я не могу понять людей, если вы помните, у меня воровали в Испании арабы, блядь, мою еду. Помните, я истерил, блядь, пиздец, я в ахуе был, блядь. И я поражался, блядь, над людьми низкого уровня головой не дружат, наверное. И тут то же самое, блядь. Всегда говорю, блядь, если вы что-то там, допустим, хотите своровать или что-то сделать, блядь, воруйте у богатых. Вот у нас то же самое, логика должна быть такой, блядь. Если вы что-то хотите пиздануть, не нужно воровать в республике. Воруйте в Москве. В Москве воруйте, блядь. В конце до концов, вы же манкурты тупорылые. Воруйте в Москве. Нахуя вы в регионе воруете? Вот как Хабировы, блядь, как Миннихановы. Жрете наше население, деньги населения нашего народа, блядь. Суки, вы научитесь воровать у Москвы, блядь. У чужих воруйте, блядь. Если уж воруете, блядь. Вот этого никогда не понимал. Никогда, блядь. Если ты не можешь, блядь, значит ты очко нахуй. Очкист, блядь. Если ты у чужих не можешь воровать, у своих только воруешь, значит ты слабый. Кандидат подписывает контракт на год. Дальше читаем. Командировка в Африку из этого срока занимает полгода. Полгода, блядь. Он думает, выживет полгода в Африке, блядь. Несколько месяцев перед отправкой занимается слаживание. Военнослужащий в это время живет на территории РФ, полностью осваивает все виды вооружения, которые предусмотрены для него по штату, ознакомляется с техникой, порядком действий, тактическими особенностями. И еще добавлю здесь, знаете, почему они прутся туда? Я точно знаю. Им в ухо шепнули, наверное, что мы будем, короче, там копать золото, как обычно, блядь, на севере гуляла, что-то там пиздой копала, блядь. И вот золото копала, блин. И вот то же самое, наверное, им напели, тому же Башкортостану, Татарстану, да, напели людям, что если вы туда попадете, вдруг что, и можно будет пиздить золото. И как бы, да, и вы будете и зарабатывать, и еще через полгода вы еще золото можете как-то заебенить. Ну, примерно такая утка, наверное, там среди их ходит, кто там бывал. И вот эту дичь они уже вынесли на обозрение втихаря. Это само собой и военные, и Путин все знают. И таким образом они, если как тут написано, все хотят туда, прутся туда, получается, эту утку спускают, полгода командировки, не сдохну, поеду. Потому что я эту дичь знаю со времен Чечни. У нас из Башкортостана лично мой сосед ездил в командировку в Чечню. Как мент. Поганый мент, блядь. Ездил в командировку в Чечню. И после этих командировок он получал охуительные, я как понимаю, блядь, какие-то денежные вознаграждения, медаль в жопу и всякую дичь. И, само собой, на пенсию рано и так далее. И такой весь при выебонах. В итоге, что это получается? Это получается, блядь, вот как работают манхурты. И тут то же самое вы будете, не лучше.
И по истечении контракта, если кандидат желает, он подписывает новый контракт, опять-таки на год. Видите, как, блядь. Если он понимает, что по каким-то параметрам ему тяжело, либо он по каким-то причинам не устраивает командование корпуса, контракт с ним не продлевается, рассказал Владислав Кузнецов. Конечно, не будет продлеваться. Просто человек обнуляется. Когда человека обнуляет, конечно, кто будет продлевать-то, блядь? Другого возьмут. Что касается выплат, заключивший контракт получит 400 тысяч рублей от Министерства обороны РФ за подписание контракта и 200 миллиона рублей, 2 миллиона 100 рублей от правительства республики. Суммарно 2,5 миллиона рублей. За 2,5 миллиона вашу душу покупают. Гнилую душу вашу. Душоночку вашу. Стоит отметить, что оплата за период командировки в африканском корпусе производится в иностранной валюте. Ой, блядь, нахуй. Ну, о какой еще валюте могут, блядь, речь идти? На период подготовки на территории России зарплата в рублях. Смешно, блядь, нахуй. В африканском корпусе бойцы минимально получают от 240 тысяч рублей в месяц. Высокая зарплата обусловлена надбавками за особые условия службы и командировочные расходы. В любом случае, цели и задачи у бойцов африканского корпуса – это защита и отстаивание интересов нашей страны на территории африканского континента. Какие ваши блядь, настаивания, блядь, интересы, блядь? Вот это удивляет, блядь. Какие нахуй интересы, да? Вот это интересы, блядь, копать золото. Какие конкретно у них задачи, это секретная информация. Мы как будто мы не знаем, блядь. Все, что касается Африки, остается в Африке, дополнил он. Центр Батыр. Это не реклама, это презрение, что такие пидорасы в Татарстане открыли такую дичь. Центр Батыр, блядь. Получается, когда призывают, блядь, не русских, и батыром могут назвать. А когда, блядь, они бы что-то делали бы, нахуй, там надо кричать «я русский», а здесь батыр резко. Что за нахуй двойные стандарты, блядь? Батыр, блядь. Напишите туда еще, блядь, Рустам Батырович, нахуй. Напишите туда Минниханов, блядь. Центр, Минниханов, центр, блядь. Хз, блядь. Как попасть в африканский корпус? Оформление происходит в центре Батыр. Заебись, блядь. Манкурская система, блядь, работает до такой степени. Оформление происходит в центре Батыр. Кандидат приходит в процессе беседы, обсуждать все детали. И даже если он, например, пришел с целью заключить контракт на СВО, ему предложат службу в африканском корпусе. Дальше все зависит от выбора самого человека. От выбора, блядь. В вашей пидорасии есть выбор, блядь. Вот так и пропал тот, наверное, которого я сегодня говорил, Рустам, узбек. Вот так же, ему тоже, наверное, что-то пихнули, предложили и потерялся на 1,5 года, блядь. Где он, блядь? Если кандидат изъявляет желание, мы проводим комиссию в обычном штатном режиме. По результатам медицинской комиссии, если здоровье удовлетворяет, и если по линии МВД нет противопоказаний, судимость отсутствует, кандидат готов проходить службу в африканском корпусе. Бля, второй раз, заметьте, прочитал судимости. Что за, блядь, нахрен? Вагнер, блядь, и вся эта дичь, нахуй, блядь, создана из дерьма и палок, блядь. И тут говорят, судимость не нужна, понимаешь ли? Ну, чё ж такие они, такие стали правильные, без судимости берут. Мы личное дело передаем представителю африканского корпуса. Там они дополнительно производят уточнения по порядку прохождения службы по призыву. По желанию кандидата служить на определенных должностях, африканский корпус – это полностью структура Министерства обороны РФ. Контракт заключается именно Министерством обороны. На случай попадает в приказ, назначается дата его отправки, и централизованно с пунктов отбора кандидатов отправляется в Нижний Новгород на боевое слаживание, дополнил глава Центра Батыр.
По его словам, тех из кандидатов, кто не проходил военную службу, обучают, а те, у кого уже был подобный опыт, обновляют свои знания, и по их подготовке уклон идет на специфические навыки. Если военнослужащий идет танковые подразделения, на механика водителя там учат вождению, на командиров танка, например, обучают стрельбе. Дерьмо. Кандидатам предоставляется особое требование: полное отсутствие судимости, более жесткие критерии по здоровью. Пиздеж, блядь, какой-то. Скорпионы, ядовитые змеи и подготовка к встрече с ними. Очевидно, что особенностями несения службы на африканском и на СВО сильно отличаются, в том числе из-за климата и типа местности. Если СВО проводится в климате и условиях близких к нашим российским континентам, у нас все-таки один природные условия примерно одинаковые. В африканском же, сами представляете, и пустыни, и пески, и температура, режим совсем другой. На это обращается особое внимание и на стадии отбора кандидатов. Если человек плохо переносит жаркий климат, ему там будет тяжело командировка на полгода, рассказал Владислав Кузнецов. Перед отбором АБСО обучает культурным особенностям населения африканского континента. Изучаются культурные особенности и поведение граждан, проживающих на том континенте, чтобы у человека не сложился такой стереотип, что раз цвет кожи у граждан другой-то, из-за этого могут быть проблемы. Чтобы не было конфронтации, противоречия, все люди и там, и тут у нас этому аспекту удаляется больше внимания, дополнил он. Ой, блядь, нацисты едут в Африку, и они будут обучать, оказывается, что они не говорили там, что они черножопые и так далее, блядь. Беложопки поедут туда, и будут они молчать, оказывается. Ну, что-то мне не верится, блядь. Беложопки, нахуй. Сука, вы чё вы нахуй, блядь? Вообще, куку нахуй. Вы, если туда будете ехать, допустим, намылитесь, пиздуйте туда, только не забудьте ёршик в жопу засунуть, нахуй. Вдруг, нахуй, вас захотят отыметь, блядь, огромный, нахуй, этот, хуями, так сказать, черных, ваших любимых, блядь, друзей. Казарм на африканском континенте нету. Военные живут в палаточных лагерях. Заебись, нахуй, блядь. Рахат дунья, блядь, в палатке жить, нахуй. Пиздец, нахуй. Особенностям быта тоже учат во время боевого слаживания в Нижнем Новгороде. Условия проживания в палаточном лагере, какие-то особенности по питанию, все это учится именно во время подготовки до командировки. Особенности по питанию связаны с другим набором продуктов. Там условия максимально созданы хорошие, и кондиционеры, и холодильное оборудование, но все равно климат другой. И даже доставить некоторые привычные нам продукты туда предоставляет определенную сложность. Поэтому набор не такой, как у нас здесь, на территории РФ. Поэтому людей готовят именно в Нижегородской области, рассказал глава центра Батыр. А что там, блядь, будете жрать, нахуй, интересно, блядь? Хуй моржовый, что ли, блядь? Такая же еда уж, блядь, одинаковая. Странные какие-то, дичь какую-то несут. На африканском континенте вопрос только будет стоять, блядь, что бы жрать там, блядь? Если бы там жрать, блядь, там в нищете живут, блядь, вы грабите их, блядь. Что они жрут, вот вопрос где, блядь. Топор, блядь, будете из суп варить, блядь, из топора. На африканском континенте обитают ядовитые животные. У военнослужащих будет специфический набор лекарств. Пользоваться ими научат также на боевом слаживании. Ой, блядь. Знаете как? Блядь, такая дичь. Вот приходишь, как будто куда-то устраиваться на работу, блядь. И тебе дают целый гектар бумаг. Говорят, прочитай перед тем, как вы решите поступить к нам на работу, блядь. И ты начинаешь читать там, блядь, 30-50 листов тебе дадут какой-то дичи, как себя вести, что делать, кто, что, нахуя вы попали вообще на эту работу, блядь. Вот тут то же самое, блядь. Несут какую-то ахинею, которым, блядь, как бы это, ну, как сказать, блядь, по ушам ездят, чтобы ты тупо просто попал в эту мясорубку и все, блядь. Они думают, что, блядь, там все классно, блядь. Если вы помните, сколько таких вагнеровских, блядь, хуёвин, блядь, я вроде где-то читал, я не знаю, до хрена, вы тоже, наверное, слышали, раздолбали там, раздолбали тут. Вы понимаете, кто-нибудь там есть живой вообще, блядь? Раздалбливают только так, блядь. Вы что думаете, блядь? Приехали в чужую страну, блядь, нахрен. Что, молиться будут просто смотреть? Конечно, у них есть сопротивление, у них есть возможность отдачу давать вам, блядь. Они не хотят вас там видеть, блядь.
Это вы, блядь, силой идете туда, блядь, захватывать чужие земли в Африке, блядь. Ну как захватывать? Использовать вы захватываете эти земли. Высосать там все ресурсы, блядь. Им, блядь, как говорится, дать хрень полную и самим увести опять московское болото. Поэтому мы обязательно должны, блядь, уничтожить эту сраную Москву, чтобы, блядь, вот эти действия нам не нужны, блядь. Мы не пагубные люди, блядь, чтобы, блядь, давать, блядь, чужим людям какие-то страдания, блядь. Мы не из, грубо скажем, блядь, не из шайтанской окружности мы вылезли, блядь. У нас есть сердце, у нас есть, блядь, милосердие и так далее, альхамдулилля. И поэтому вы, узкожопые, блядь, никогда не насытитесь. Поэтому сіз ана кикердагыңыздан, вот отсюда, да, кикердаг у нас называется, вот с этого кикердага мы вот должны вас, блядь, всех расхуярить. Грубо говоря, блядь, если кто видел, наверное, вот так вешают мясо, клетки ЛПЛ, арбуза, итне, у нас мясо, когда рубим, баранина или там быков обычно зимой, и был такой крючок в виде восьмерки, только открытая восьмерка. Вот так мы должны вот так вас вот так развешивать, наверное, будем уже скоро, блядь. Вы уже заебали конкретно, блядь. Вы заебали, блядь, весь мир, блядь. Лезете нахуй в Африку, блядь, нахуй. И самое интересное, блядь, с Татарстана хотите нести, блядь, наших манкуртов туда, блядь. Средства защиты и противодействия все это отрабатывается во время медицинской подготовки. Объясняет, что делать при укусе змеи, скорпиона или кого-то другого, какие-то препараты вводить. Такие особенности обязательно учитываются, чтобы, находясь на африканском континенте, в стрессовой ситуации человек мог оказать помощь себе и товарищу в таких обстоятельствах, дополнил он. Блять, я хуею. Вижу там татарина или башкорта, блять, как он будет помощь отдавать, блять. Я вижу инда, ой, блять, ты ж надо, ой, блять, елан, блять. Ну это ебаный в рот, блять. Там только мемы надо устраивать, нахуй, блять, в Африке, блять. Татарин в Африке, блять, кино надо снять. Ебануться, нахуй. Башкиры в Африке. Пиздец, блять. За русский мир, блять. Охренеть. Просто дичь конкретная. Даже вот такая, блядь, невъебенная реклама. Реклама. И самое интересное, блядь, вот я-то, блядь, это, понимаете, критикуя, это же вам говорю, блядь. Критикуя, блядь. И вот всяко, наверное, эту дичь нахуй, вот люди сидят, читают, наверное, блядь, в Татарстане там или в Башкортостане говорят, блядь, минда борасом киля, блядь. Вот всяко вот такие ебанашки есть, наверное, там, блядь. Поехать туда готовы, блядь. У них же есть такая мысль. Дүния көріп қайтармын, блядь. Дүнияны, блядь, көресің, ты джаханнамда, нахуй. Понимаешь, вот если ты туда пойдешь, блядь. Ты пойдешь таким же макаром, как в Украину убийцы. Таким же макаром, потому что в Мали живут мусульмане. А ты, пидорас, допустим, если намылился с Татарстана там, или из Башкортостана, или из других регионов, ты, пидорас, так сказать, хоть и этнический мусульманин, идешь с узкожопыми крестоносцами убивать мусульманских людей в мусульманскую страну. Мали, Буркина-Фасо и так далее. Судан, новое, то, что по видео он, если правильно говорит, Судан еще вы попретесь. Вот эти вот земли, они хотят использовать, блядь, под свои интересы, блядь. А наши люди опять будут дохнуть. Поэтому каждому башкорту и татару, дагестанцу и чеченцу это относится. Это вот как раз-таки относится нашему народу, всему, да, ведь, что вы сейчас идете под такие действия, которые, блядь, ну, так сказать, знаете, как э, шли как бы в Украину вот здесь рядышком, да, ведь, ну, ладно, блядь, мы скажем, это хуево, это понятно, блядь, вот рядышком, соседом пошли. Ну, там-то что вы потеряли, нахуй? Окей, здесь там за русский мир. Ну, в Африке-то нет русского мира, блядь. Какие отмазки вы там ищете, блядь? Что вы, кого там, какую жопу хотите спасти там? Кому вы хотите помочь? Евреям? Или кому вы помогаете? С кем вы предстоите там боевой, так сказать, противостояние, блядь? С кем вы идете, блядь? Вот этого я не могу понять. Вы с кем идете? Кому идете, блядь?
Кто вас позвал? Или там у вас, как обычно, блядь, в Сирию Асад вас звал, блядь, а туда опять какой-то хуй их непродажный позвал вас. Вы же это сами создаете, чтобы он вас позвал, блядь. Создаете конфликт сами, отправляя заранее ФСБшных крыс, блядь, которые разведывают всю территорию, чтобы создать там какой-то кипиш между, блядь, разными группами. И потом вы туда едете как спасатель, нахуй. Ой, блядь. Льготы и выплаты. Помимо разовой выплаты за подписание контракта с корпусом в Татарстане для военнослужащих предусмотрены и другие льготы, в том числе единовременная выплата 20 тысяч рублей на каждого несовершеннолетнего ребенка. Ой, блядь, и ваших детей покупают. Принципиальная логика, психология, вы должны понимать. Если вашему ребенку при жене вашей дадут по 20 тысяч рублей, это, блядь, ну, сколько это, блядь, будет? 200 евро. Блядь, жена ваша заклюет вас нахуй. Заклюет, скажет: эй, хайван, блядь, 20 мыңнан балаларға берелер. Конечно, бар. Нәрсеге бармайсың, блядь. Вот так она будет говорить, блядь. Это я уже знаю, блядь, что она будет говорить. Потому что мне, блядь, моя бывшая сказала, сука, пиздуй, говорит, 200 тысяч же там дают, говорит. Я говорю, ебанутая, блядь, овца ебаная. Блядь, понимаете, вот в чем прикол. И это еще добавлю, блядь. У вас, получается, не вы командуете, блядь, самим собой, блядь, в данный момент в Башкортостане, в Татарстане. Над вами командуют женщины, блядь. Это до какой степени вы стали щупрягами, блядь, тряпками, нахуй, блядь. Амляталар, блядь. По-узбекски более сглаженно выражение идет. Вот это и называется пиздолизы и тряпка, пиздотряпки. Точнее, блядь, тряпки для пизды. Имеется в виду вы. Бесплатное медицинское обслуживание, возможность получения льготной ипотеки. Ой, началось, блядь. Приобретение жилья за счет Министерства обороны. Нахуя? Кому жилье? Кому жилье? Тебя там похоронят в Африке. Кому ты жилье собрался делать, блядь? Жене своей, которую тебя отправят, блядь, так сказать, умирать. О, началось накопительная ипотечная система, прям как будто вот реально рекламу я читаю. Представляете, вам реклама? Это реально рекламная система, блядь. Пиздец, вот целый гектар тут рекламная тема. Самое интересное, что за хуйня тут? Набирать в африканский корпус в том числе и женщин. Ой, блядь, ну да, женщины тоже нужно же там, блядь, кого-то шпилить надо, блядь. Шпилить же кому-то надо. Набор женщин ведется на медицинской должности связистов. Охуеть. Девушка пришла целенаправленно заключить контракт на службу в африканский корпус. И информацию о наборе она нашла в интернете. Вот, видите как? Но уже тут, я не знаю, блядь, и женщины свалить хотят, и мужики пойдут, блядь. И самое интересное, это про Татарстан говорится, блядь. Недавно, по словам Владислава Кузнецова, пришел молодой человек, он приехал с Алтайского края. А это Тромбитинда. Все ясно. С Алтайского края туда подтягиваются. Ну, получается, опять сбор, блядь, гребаный сбор сделали, блядь, в Татарстане. Вот теперь давайте откатывать будем вперед и в то же время откатывать будем вот сюда, в этот сегодняшний день. Мы идем за независимость, да? Через какое-то время придет независимость. Как вы думаете, когда мы получим независимость, иншаллах, мы получим его все равно. Вот это вот дичь, которую я сейчас прочитал вам где-то, блядь, Батыр вот этот, блядь, вот этот дичь, вот как это, центр Батыр, блядь, находится в Казани. И туда приходит с Алтая чувак, потом из Якутии придут, там еще откуда придут, как из Башкортостана перлись через Татарстан, или там другие из Москвы перлись через Татарстан, там больше денег давали. Это что означает? Это означает,
До такой степени Москва любит регионы. Ну, имеется в виду сарказм. В Чечне, получается, роту Ахмат собирали они, а в Татарстане собирают, блядь, диаловскую компашку в ЧВК, блядь, в Африку. Ну, разделили, классно. Почему? Потому что, блядь, нахрен, они создают такую цепную реакцию. В дальнейшем, вдруг, если даже расход будет, ну, расход будет, само собой, имеется в виду, расходиться будем все вместе, тогда будет нагонять такое. Вот, допустим, с Алтая, да, человек пришел, скажет, а какого хуя у вас вот эта хрень была, блядь, по сбору, блядь, в Африку людей и так далее, и так далее. Вот это дичь. И эта дичь будет рассказываться в наш адрес, в адрес Татарстана, в адрес Ичкерии и так далее, блядь. И что, как вы, вот как вы хотите, что им вы ответите? Вот манкурты, и к вам приедут другие манкурты, скажут, блядь, какого хуя, блядь? В вашей республике вот такая хуйня, блядь, забрало моих детей, забрали моих этих сыновей, мужей, блядь, и они проебались в этой ебучей Африке, блядь. Как вы думаете? Думаете, это не будет, блядь? Будет. Потом вы начнете отмазки искать, блядь. Да, типа нас заставили, блядь, Москва это виновата, блядь. Москва открыла нам, блядь, центр Батыр, блядь, и так далее, блядь. Ну, вам, блядь, никто не заставляет, нахуй. И идти вас никто не заставляет, по идее, блядь. Можно и так предъявить. Но суть не в этом. Суть в том, что почему именно в Чечне сбор идет и в Татарстане. Вот в чем прикол, блядь. Получается, другим регионам эту хуйню не доверяют. Не доверяют. Почему? Потому что вот эти республики до такой степени лояльные манкурты, что им Москва доверяет. Вот и все. Тут далеко бегать не надо. Вот принципиально вы до такой степени уже, так сказать, взяли за щеку, блядь, глотнули, что вас уважают, блядь. Это не только, э, так сказать, прямо параллельно уважают вас. Параллельно. Имеется в виду, вас, как говорится, используют, как могут. Такого блеска в глазах я никогда не видел. Человек загорелся с Алтая. Я говорю, вы понимаете, что это определенное лишение? Вы будете жить на другом континенте, семья вас не сможет видеть. Он рассказал, что когда работал, постоянно был в командировках, с семьей также редко виделся. Он прошел медицинский осмотр, проверки, несколько дней назад был на слаживание, рассказывал глава центра. Когда у этого кандидата спросили, может ли он адаптироваться к резкой смене климата, он ответил, ничего, погреюсь. На сегодня из Татарстана уже более 100 человек отправились служить в африканский корпус через центр Батыр. Оформились из них 21 человек. Вот. Вот. Это вот недавно, это вот, когда это, блядь, загрузили, да? Все. После этого и думайте, блядь, когда загружена эта хрень. 21 марта 25 года. А сейчас что уже? Декабрь. Вот тебе и нахрен. Год уже, грубо говоря, можно сказать, будет. Идем дальше. Теперь про северный человек Казань. Удивительно, нахуй. Северный человек Казань, блядь. И пиздец. Что за нахуй северный человек Казань? Глава северного человека в Казани.
прочитаем, посмотрим, что за дичь это. Северный человек. Официальное объединение «Северный человек Казань». Чтобы вступить в актив писать зам руководителю Маркус Ярл или главный администратор Дмитрий. Что за дичь нахрен? Вот, что за ублюдки. Северный человек Казань. Ну, нацики. Нацики ебаные. Мне в этом телефоне получше видать. 30 человек слева, 3 справа, да? Казань, северный человек. Разум, сила, говорит. У них разум есть, что ли, блядь? Чё они? Угу. А, у них еще очередная тренировка, оказывается, есть, блядь. Ну, здесь явно, короче, здесь среди них, блядь, и есть татары. Здесь не все русские. Эксперты даже, блядь. Угу. Самое интересное, мечеть нельзя, а это можно. Все, вот они освещают свою ебучую церковь, блядь. В Татарстане это. А мечеть нельзя, понимаете? Но с ними, блядь, эти, блядь, манкурты, нахуй, и татары шарыбятся. Прочитаем. Глава северного человека в Казани зовут Алмаз. Татар. Против мусульман работают и промывают татар под идеал русского мира. Понимаете, да, смысл? Поэтому, когда говорят, вот эти северные человеки и так далее, Казани, и, блядь, вопрос, блядь. Вообще, татарлар анда бармы вообще, yok mu, блядь? Татарлар, блядь, вообще. Күші бар ма татарларның вообще? Или вы все, уже сіз чупракка айланып біттіңіз ме анда, блядь? Все. Как по-узбекски говорят, хаджи қызға айландыңыз ма? И вот этот, оказывается, хуй, вот этот, который я вам группу сейчас показывал, вот этот Маркус Ярл, он как бы еще один лидер русских, который против мусульман по Казани. Э, Получается, в этой группе хуй просто попадешь, короче. Если ты татарин или кто, ты туда не попадешь. Ну, манкурты, наверное, могут попасть. Какие-то, говорят, были, оказывается, татары, были какие-то протесты
Потом на них пишут заявление и приходят с обысками и сажают. Ну, подкидывают, как обычно. Ну, это же работает нормально. Поэтому я считаю, это тоже терпимостью. Это не просто так, это не просто какие-то движения в виде, так сказать, ну, ожидание чуда не произойдет. Вот, когда есть такие люди, вы должны понимать, что вот мы здесь, и с нами нужно как бы сообща эти действия делать, сообща, а не сидеть там, сложа руки и какие-то действия, недодействия, ну, не доделывать, да? Поэтому или нужно вылазить оттуда, или делать там уже конкретно, что надумали. И вот тамошний вот этот хуй, этот непонятный, блядь, глава северного человека в Казани, этот Алмаз, лично говорил, чтобы читать материалы ВКонтакте или там вот в их Телеграме, блядь, смотреть видео и так далее, и так далее. И таким образом промывал мозги, блядь, всем, ну, кто туда хочет войти, что ли, или что, я не знаю, блядь. Поэтому задаюсь вопросом, блядь, Татарстану, Башкортостану, вы как бы, вот, о чем думаете вообще, блядь? Вы думаете, блядь, что вы все Хабировы, или Миннихановы, или кто вы вообще? Или Тямаевы? Тямаев вот постоянно, блядь, помогает нахуй своей ебучей командой, блядь, ездят на СВО это, блядь, и возят, блядь, соленые огурцы, блядь, с портянками. Вот это хуйня у вас, блядь. Патриотизм ваш какой-то ебаный, непонятно к чему, зачем, почему. Поэтому я всегда вспоминаю, блядь, я говорю, блядь, даже вот после того, как сегодня я говорил про эфир того, что потерялся узбек, но тут как-то будет неуместно, но я скажу все равно. Вот вы родились в России, вы россияне, да, получается? Вашу идентичность они уничтожили, грубо говоря, потому что вы же россияне. И получается, вы не можете до сих пор понять, потому что вы живете внутри, что узкожопые наши всем враги, всем враги они наши. И вы это не можете осознать, блядь. И тем самым вы униженные. Блядь, там, ниже плинтуса, все, вы там, блядь, под плинтусом, нахуй, спрятались, нахуй. Чмырье, блядь. И вы не можете до сих пор понять там разные возрастные категории, что вы, получается, свою татарскую и башкирскую идентичность уже давно проебали. Ее нет у вас. А его вам выдают в каких-то, так сказать, блядь, дозах. Напоминает вам иногда, что вы какой-то там татарин, блядь. Какой-то там такой, блядь, такой хитрый татарин, блядь. И даже приколы, блядь, везде, блядь, всяких местах для вас всегда, блядь, татарин какой-то хуёвый, блядь. У русских всегда татарин хуёвый, Кавказ, блядь, всегда воюет, блядь. Ой, вот такая дерьмо, вот распространенная, обычная. А азиаты это черножопые, нахуй, все. Вот, примерно вот такая тема. И что вы думаете после всего вот этого, что вам постоянно, блядь, тычат, и вы не можете понять, что вы не можете сказать, что вы татарин, не русский, я башкирт, мин татар, и вы не можете это сказать. Зачем мы вам должны учить это, блядь? Вот я, допустим, узбек. Нахуя буду учить я вас, чтобы вы стали татаром или башкортом? Вы что, ебанутые? Сами не знаете, кто вы? Почему это происходит в таком дебильном формате?
Почему мы вам должны додалбливать вам, что вы, блядь, сука, потеряли свою идентичность? Особенно вот казахи, когда вам начинают говорить, вы говорите, не лезьте, мы сами разберемся. Ну разберитесь, блядь, разберитесь. Мы будем наблюдать. Вот мы наблюдатели, нахуй. Как раз таки мы в Европе, европейцы любят наблюдать, и вот мы тоже наблюдаем вместе с ними. Наблюдаем, как вы, блядь, свои руки, наблюдаем вы, как вы Башкортостан, Куандыкский коридор, блядь, создаете ту карту, которую я вам нарисовал. Екатеринбург, Челябинск, все заходит к нам, и едем до морей, короче, и я приезжаю, и там стоит корабль, нахуй, пришвартован, блядь, на Северное море. И я оттуда плыву обратно в Европу куда-то. Слабо вот эту тему создать? Как мы это будем создавать примерно? Как вы мне хотите это доказать, что вы способны к этому прийти? Что, где, если у вас что-то не получится, может мы вам поможем, если вы как бы уже решили идти уже на Москву. Эх, да уж. Что-то новое давайте. Видосик какой-то про СВОшников. Здравствуйте, я Старков Михаил Владимирович. Мы обратились за помощью в русскую общину для разрешения следующей ситуации. Мы ветераны специальной военной операции, награжденные орденами мужества в ходе выполнения боевых задач. Распоряжением президента Российской Федерации и законодательством Республики Башкортостан мы имеем право на получение земельных участков. Нихуя. Однако, поставив нас в очередь на получение земельных участков, администрация города Стерлитамак на протяжении года отвечает, что земельных участков нет. А при личной встрече, инициированной Ассоциацией ветеранов СВО Республики Башкортостан, администрация назвала массу причин, по которым не может выдать земельные участки, но ни одной причины, по которой может выдать. А также заявили, что в ближайшее время ситуация не поменяется. Тем самым дав нам понять, что самостоятельно они не могут решить данную задачу. Для помощи администрации города Стерлитамак в поиске решения данной задачи просим подключиться Росреестр, Кадастровую палату, правительство Республики Башкортостан, президента Республики Башкортостан Хабирова Ради Фариковича, правительство Российской Федерации, Следственный комитет России, прокуратуру Российской Федерации. Также просим президента России Владимира Владимировича Путина взять данную ситуацию на личный контроль. Блять, не ожидал, что они из Башкортостана, блять, чисто, блять, думаю, что за дичь. Два наивных СВОшника поверили словам пропагандона о том, что они новая элита. Но оказалось, что обещанные властью льготы – это фикция и пустопорожние слова. Теперь наивные ноют и плачут, просят нацистов из русской общины и Хабирова помочь им получить обещанные земельные участки. Ну, явно, блядь, рядом, наверное, один из них, блядь, татарин, блядь, а другой, наверное, блядь, узкожопый. И самое интересное, из Башкортостана, блядь. И если так посмотреть, допустим, Стерлитамак, да, я вам просто по землям озвучу. Пусть будет нахуй сотка 10 тысяч. Ну пусть 20 тысяч, блядь. Ну ему обещали, точнее им, наверное, обещали там стандартный раздел земель, у нас, допустим, 25 соток.
Ну, 30. 25 соток, блядь, по 20. Ну, это грубо, пусть будет миллион. И получается, ведь они, блядь, СВОшники. Да, СВОшники. Но они уже, наверное, блядь, заработали эти деньги. И они уже сходили. Они же как пишут. Давай на их, если поверили словам. Они или служат, или, блядь, так сказать, еще служат, если такой одежды, блядь. И просто обращение пишут с этой, не знаю, блядь, с армией, блядь, с войны. Исходя от этого, я понимаю, что это разводняк, блядь, их кинули, блядь, а вы и ведетесь, идете, блядь, на эту хуйню. Вспомнил как раз к этому моменту, что у меня же тоже один родственник, блядь, из Таджикистана попёрся, блядь, понимаешь ли, в Москве, чтобы дали ему этот квартиру, блядь, попёрся на войну. Сейчас он на войне, блядь, сука, служит, пиздец. Недавно только спрашивал, я говорю, живой он? Говорит, живой вроде бы. Ну, пока живой, не сдох еще. Так что человек поехал заработать себе на квартиру, чтобы жить в Москве. О, такие люди, да, ведь охуеть, блядь. Приперся из пизды куку из Таджикистана и хочет квартиру в Москве, блядь, через войну получить. Пиздец, блядь, люди. Представляете, да? И еще 33 пизды колен родственник, нахуй. Я просто поражаюсь над людьми, блядь. Вот так вот. Российские нефть, газ, уголь, что пошло не так? Ну, это я чисто как этот прочитаю его, да, новость. Надо его смотреть, надо было, наверное, я что-то не вижу постоянно этого Алпамыша. Эксперт рассказал о рисках и потерях для нефтегазовой промышленности Башкортостана и Татарстана в условиях войны и санкций. Дональд Трамп, как умелый биржевой игрок, до которого полковником ФСБ еще расти и расти, одной рукой поглаживает Путина, другой рукой рушит российский нефтегаз и вышвыривает РФИю из международных топливных рынков. Можно сколько угодно грезить о новом разделе мира, о новых Ялтинских соглашениях, но союзники США и НАТО не Россия, а петрократии Персидского залива. Петрократии Персидского залива. Ну да, нефтегазовая модель России рушится. Эксперт объясняет, что пошло не так. Санкции, разрыв с Европой и деградация отрасли поставили нефтегаз под удар. Эксперт Борис Аронштейн рассказывает, как это изменит экономику России. Ну, Аронштейн какой-то, блядь, непонятно, Штейн, блядь. Еврей какой-то, наверное. Ну, суть примерно поняли, короче говоря. Трамплин, блядь, хочет просто, блядь, вытащить, блядь, всю нефть, блядь, с Арабских Эмиратов, где-нибудь оттуда, наверное, блядь, снизу, да, как сказать, блядь, с Африки. Или там свое, блядь, какой-то слан свой в говно привезти. Вот и все. И как бы, понимаете, если так подумать, вот так, да, ведь, у России, блядь, если даже Европа берет что-то, да, ведь, оно им нужно, базара нет. Но оно может, они могут и не брать ведь, блядь. Тупо просто не брать, блядь. И потом, куда вы будете пихать свою вот эту нефть, вот эту всю хуйню, блядь? Вот это не могу понять, блядь. Куда они будут собираетесь вы продавать его? Или вам придется не копать. А если не придется не копать, то тогда, блядь, нахуй вы хуи сосать будете, блядь. Че вы будете жрать-то, блядь, если это не продавать, блядь? Вот примерно так. То тоже чисто просто оглавление. Срочник из Башкортостана подписал контракт уже на 3-й месяц службы и очень быстро обнаружил себя в мясном штурме. Вот тебе и на нахуй.
Стоимость одного реактивного шахеда составляет около 1 миллиона 400 000 долларов. 1 миллион 400 000 долларов. И, блядь, у меня что-то, блядь, у меня с математикой крыша едет. 1 миллион 400 000 долларов, блядь. Уму непостижимо. Обычно их запускают сотнями, чтобы перенасытить украинскую противовоздушную оборону. Большинство беспилотников собьют. Незначительное количество прорвется через ПВО и развалит станцию шиномонтажа, склад супермаркета и вынесут несколько квартир в Киеве. Отдельные счастливчики, перелетев через границу и несколько минут покружат над территорией Польши. Таким фактом очень гордятся в Кремле. Россиюшки снова становятся одним из центров многополярного мира. С плешивым дедушкой снова говорят президенты других стран. Изоляция прорвана. Некоторые налеты могут стоить под $1 миллиард, если шахедов выпустят 500 штук. Это к вопросу о стульях, теплых и школьных туалетах, детских завтраках и прочей социальной сфере. Когда дети зарабатывают в школе, сколиоз, цистит и прочие неприятные болезни, всегда следует напомнить себе о том, какие огромные деньжища буквально сжигаются на войне, зато старого маразматика в Кремле весело, движуха. Ой, блядь, такую тему затронули, и вспомнил я, выйду-ка я отсюда к себе зайду. И пиздец, я только сегодня загружал такую тему. Сейчас найду я вам. Охренеть, дичь какая. Вот. Это прям я хочу озвучить, потому что я его уже озвучил у себя в Телеграме. 46 человек слева, 2 справа. И тут такая хуйня. Покажу я это. Я его не успел загружать вроде бы. Вот такая дичь написана. Facebook можете зайти. У меня и Facebook есть еще. Прочитаю. Знаете, такой Facebook, порой такие гнилые нахуй группы есть, блядь, в Фейсбуке, блядь, напомню, если кто не сидит в Фейсбуке, можете тоже посидеть, потроллить. Есть группы узкожопых, есть группы хохлов, блядь. И вот это две группы, нахуй, и разные дичи там несут. Кто-то что-то чему-то радуется, кто-то начинает друг друга чмырить, блядь, там. Ну, короче говоря, порнуха конкретная. И тут вот какая-то овца Дарья Дробизжева, блядь, как это, пизду, блядь, вытащила какую-то хрень. Спрятанные миллионы, как Украина получила срочную поддержку от Нидерландов. Спрятанные миллионы, как Украина получила срочную поддержку от Нидерландов. Я внутрь не стал заходить, мне оно нахуй не интересно. Сразу захожу я на комментарии. И тут прикол. До этого я вам читал к этой теме. Пишет какой-то хуй. Не украдешь, не проживешь. Второй пишет. Ну-ну, помощь Украине. И какой-то нос, блядь. Третье. На оружие. Какая-то Анна Молли пишет. На оружие вместо бесплатных садиков и детских площадок, например, класс. Четвертое. Вот так поскребли по сусекам. Теперь, не читая даже ту новость, я вам скажу. Это речь идет о Нидерландах. И тут самый интересный комментарий из 6 комментариев. Вообще там, наверное, было 6. Я только 4 именно нужных копернул. Вот. На оружие вместо бесплатных садиков и детских площадок, например, класс. И тут, блядь, наша любимая тема о том, что эти узкожопые в чужой стране, вот это вот, пусть даже будет украинка это, блядь, пусть будет она узкожопая, но явно узкожопая, говорит в чужой стране, чужой национальности, чужим людям, чтобы там, оказывается, не давая оружие погибающим от этих узкожопых людей в Украине, да, оказывается, нужно, блядь, построить в Нидерландах детские площадки, например, садики и так далее. Бесплатные. Бесплатное вместо... нет, на оружие вместо бесплатных садиков и детских площадок, например, класс. Понимаете, какая дичь сидит в этой ебучей нахуй Европе. Вот, навальнисты,
блядь, Ходорковский, блядь, вот эта вся хуетация сидит, блядь, в этой Европе, и как она, блядь, нахуй за эту Европу держится, что готовы, блядь, уничтожить, блядь, живых людей в Украине за то, чтобы там у них появились бесплатные садики в чужой стране, не забываем, и детских площадок, блядь. Почему именно это относится, вот детских площадок не было бы, как-то можно было бы это как-то окей сказать. Но детских площадок на самом деле здесь очень нету, так сказать, блядь, нахуй. В Европе редко ты найдешь турник, детские площадки, нихуя нету этого, нихуя. Оно не для этого сделано, что ли, я не знаю, блядь. Очень редко в новых каких-то территориях ты можешь найти, блядь. Но если вы представляете Европу, Европа построена до такой степени старая, блядь. Она никогда не разрушивалась, блядь. Она стоит там, как их построили их деды, блядь. Они ничего не сносили. Они, блядь, садомазохисты, блядь, жить в старом, блядь. И вот в этом старом месте они что, на крышу, что ли, детскую площадку сделают? Или куда? Они куда должны засунуть, блядь? А в Пидорасии, блядь, столько земли, блядь, до хрена, блядь, что там, конечно, будут все эти условия. Да, базара нет, блядь, турник, детская площадка, в Москве везде, на каждом шагу, блядь. Это охуенно, блядь. Но здесь, живя в другой стране, блядь, ты говоришь о том, что почему это, я думаю, таким долбоебам надо сразу затыкать рот, блядь, чтобы говорить о том, что в чужой стране указывать, кому же они помогут. Ты, овца, живешь тут, блядь, неизвестно за какой счет еще. И получается, и тебе помогают, как если, допустим, она все равно пришла через беженцы, допустим, люди приходят, да, сюда. И получается, и какого хрена ты можешь, блядь, смело так, блядь, в своем лицемерном обличии, блядь, убивая украинцев там или весь мир и Африку подключая, ты говоришь, что почему бы здесь, блядь, создать что-нибудь бесплатное, блядь. Вот, поэтому я даже сейчас не успеваю читать ваши комментарии. Вот если тут узкожопые есть, вот послушайте это. Вот послушайте, вот какого хуя вы, получается, узкожопые, блядь, нахуй, в чужой стране пытаетесь диктовать, блядь. Недавно я в тот день показывал, не показывал, как этот видосик такой где-то увидел, блядь, куда-то я закидывал тоже, наверное, в Телеграм, не знаю, о том, что, блядь, бабушка какая-то в Латвии ноет, сидит, блядь, я не буду говорить, блядь, на латышском, блядь, а ее, блядь, латышка снимает и троллит ее, блядь. Вы, говорит, будете в этом, на эфире, и ты, говорит, ты в Латвии, блядь, говори на латышском. Она говорит, нет, я, говорит, буду говорить на русском, какая разница, блядь, что такое, блядь. Там, блядь, потом начала так притворяться, типа, типа, ой-ой, а я обижена, блядь. Дичь конкретно, блядь, актриса ебаная, это бабуля, блядь. Главное, блядь, ей хуй его знает сколько лет, нахуй, блядь, а за все время не умудрилась выучить, блядь, латышский язык, блядь. Ну, пиздец, люди, нахуй. А таких до хуя, которые этот в чужой стране любят командовать, а в то же время не учат язык, блядь, не уважают, блядь, и так далее, блядь. И у них такая привычка, блядь, у узкожопых, у многих, да, так сказать, блядь, 1% может нормальный тут есть, которые могут интегрироваться, а другие ни хрена, блядь, нахуй. Я увидел, блядь, и в Германии этих узкожопых, откуда только понаехали эти уроды, и они живут там, как будто бы немцы им должны, блядь, нахуй. И, блядь, нахуй, блядь, сука, вы в чужой стране живете, блядь, и вы определите же, блядь, нахуй. Язык, блядь, или там не язык, блядь, или там как вам угодно жить, блядь. Вы не можете так жить, блядь, как вам угодно, блядь. И ущемлять будут вас узкожопый язык, не будут ущемлять. Это тоже их дело, блядь, не ваше, блядь. Вот, Туганар, вот столько вот этого дерьма, вот если так разглядывать вот эти каждые какие-то моменты, инциденты, которые происходят, блядь, у нас в мире, вот, и рассматривать то, что они сюда приперлись, блядь,
на готовые, грубо скажем, да, они вот узкожопые сюда, зачем вообще приперлись? Им, получается, блядь, не нравится в этой пидорасии жить, блядь. Они приезжают сюда, но и хаят это место, и хвалят свою пидорасию. Ну нахуй тогда вы приехали, блядь? Вопрос возникает, блядь. Как этим задаю вопрос, блядь, нахуя вы на войну идете? А вам задаю узкожопым, нахуя вы сюда приехали? Вам нравится здесь жить, да? Классно, да? А чё тогда в пидорасии у вас, блядь, так не хотите сделать, а? Чё вы, блядь, жопа у вас, джим-джим, блядь, не можете, да, блядь? Боитесь, дохнуть не хотите, не так ли? А сами нацисты, блядь. Вот как ты тут? О, я тут, о, благодарю. Вот так вот. Там что, тупит, да, здесь или что? 69 человек. Вот такие дела, Дуслар. Поэтому каждый этот норм, ага. Ну, значит, все уебались эти, блядь, соседи мои. Интернет нормально тянуть начал теперь. Потому что понавырубают на этот один Wi-Fi, блин, миллион телефонов, компьютеров. Глюк потом. Так, блядь, пиздец. У меня время 2 уже, блин. О, там уже у вас утро. Тогда это потихоньку, тогда я уже много чего прочитал сегодня. Ну вот самое интересное, вот то, что потерялся человек. Хотелось бы найти этого человека, но он потерялся, этого Рустама, чтобы этот, может как-то через эфиры, как-то, я не знаю, может кому-то что-то увидит, дойдет. Да. Шундыхан, ну тогда, Туванар, будем, наверное, закрываться, короче, сегодня. Что-то этот, я с вами уже, грубо, 3,5. И еще до этого был час, да, где-то я 4,5 часа, что ли, я сегодня с вами уже, грубо. Вот так вот. Так что в этот, ну, все можете раздавать, где что, где оторвалось, собралось. Бараки Аллах фиг за эфир, брат, да. Вам тоже всем благодарю, что посидели, побыли. Да, 37 человек смотрят, но этот, у меня 31 сейчас показывает. Да, благодарю, спасибо, дякую. Вот, поэтому как бы максимально, если можете, распространите вот насчет того пацана, самые такие, да, горящие темы пацана бы найти, потому что родственники ждут, и у него, оказывается, вдобавок еще скажу, семья вроде бы есть, вот, вроде жена, дети есть, вот, так что вот так вот. Удивительно, блин, человек уехал и потерялся, вот так вот. Поэтому, кстати, покажу-ка еще лицо его еще раз, блин. Рубит меня, пипец. Еще одну тему же я озвучил сегодня, я не успел загрузить. Или что я должен был загрузить, но я не загрузил. Убила одна хрень. Давайте напоследок его озвучу. А потом уже то, что я сгрузил в ТикТок, я не выгрузил, блядь, не успел. Так.
меня вот это убило. Выступила за депортацию мигрантов. Русская казашка против намаза в России. Ну, я сегодня высказал уже про это, но она меня убила. Вот эта овца. В Кузбассе полиция задержала граждан Узбекистана после того, как они совершили публичный намаз. Их выдворили из страны. И уже нашлись блогеры, которые это поддержали. Русская казашка Алия Толстых призвала подчиниться беспределу. Я в России. Публичный намаз воспринимаю как провокации в обществе, для общества, потому что люди, приезжающие в Россию, либо проживающие в России, проповедующие ислам, должны понимать все-таки, что основа России, Российской Федерации – это Святая Русь, православная вера, и государствообразующая нация – это русский, государствообразующий язык – это русский. И что хорошо будет в первую очередь государствообразующей нации, то и будет хорошо всем остальным. Наплевала на явное нарушение закона и на права и мнения более 20 миллионов мусульман, проживающих тут. На что только не идут предатели, чтобы аж так понравиться русским. В Кузбассе полиция... Видели, как сейчас я заметил, оказывается, до этого днем не видел. Ну, и то, что я тоже говорил, еще раз повторюсь, может, я не знаю, что я говорил там. Короче, сейчас видели, как у нее глаза смотрят вот сюда. Вот я сейчас смотрю на левый телефон и на правый буду смотреть сейчас вот так. Двигаются же глаза у меня. И вот она тоже читала. Читала и сама, блядь, прям заикается уже там, блядь. А Святая Русь. Святая Русь. Я в шоке был, блядь. И вот сейчас прям проглядел ее глаза, и она перепрыгнула на следующее предложение. Святая Русь. И самое интересное, блядь, ну понятно, блядь, неверующая, манкуртка, блядь, ну понятно, это все с Казахстана, не с Казахстана, казашка, не казашка, российская казашка, это, блядь, то же самое, что российский татарин, блядь, российский, нахуй, башкир, блядь, один хуй из этой категории, блядь. Как этот... Все одинаковые, блядь, кого узкожопым называют, блядь. И вот она, самое интересное, блядь, говорит за узбеков, которые вообще не при делах. Узбеки, которые приехали в Россию, они вообще не при делах. И плюс, и она говорит, блядь, что типа намаз сделали где-то. Намаз. В чем проблема этого, что они сделали намаз? Я же вам рассказывал до этого, недавно в эфирах тоже напоминал вам, что, блин, в торговом центре постоянно я воевал с этими обезьянами, блядь. Постоянно нельзя здесь читать намаз. Я считаю, намаз читаю, они подходили ко мне и говорили, типа, не читай, короче. Прям прерывали мне намаз даже, подходили. Бывало, ждали какие-то нормальные, которые... Одни не ждали, блядь, прерывали прям чуть ли на коврик мой этот, говорит, не залетали. И тут вот эту дичь услышать от нее, это просто пиздец, блядь. Алия Толстых, блядь. Получается, у этой Алии, наверное, муж узкожопый, блядь. Какого хуя у нее фамилия Толстых, блядь. Получается, она вышла за узкожопого замуж. И самое интересное, я добавлю еще, блядь, у казахов, у узбеков, в последнее время какая-то дичь пошла. У кыргызов это было лет уже 20 назад, блядь. Не знаю, когда я в Москву приперся, блядь, кыргызы были такие. У них привычка выходить замуж за русских. Вот пиздец, нахуй, блядь. В хлам, блядь, нахуй. Вот такая есть у них привычка, блядь. И я хуею, не знаю почему. То ли, блядь, они хотят тряпку мужика. Ну, потому что русские это тряпье все. У них нет нормальных мужиков, блядь. Все каблуки. И эти азиатские женщины, раскрепощенные, в рот ебать, блядь. Для них такое слово употреблю. Они думают, что с узкожопами они могут себя вести так, как хотят в своей блядской голове. Бледушки по ихнему менталитету, потому что они уже как бы хотят оторваться от старого канона узбеков,
там казахов и так далее. И эти бляди, шалавы ебаные, приезжают, блядь, нахуй, так, или там живут в России, или уже, грубо говоря, россиянки. Разницы нету нахуй, блядь. Когда я начал встречать узбечек, блядь, которые выходят замуж за русских, у меня волосы, блядь, сука, стали аж, блядь, сука, везде. Я охуел. И тут казашки уж это не сенсация. Казашки уж... казахов я считаю, как и татар и башкиров, такие же испорченные, такие же, блядь, одинаковые, нахуй. Хоть и в независимой стране. Одинаковые, блядь. Ничем не... Насчет вот этого блядства ничем не отличаются. Такие же, блядь. 99% пиздят на русском. 99% пиздят на русском. У узбеков такого редко найдешь. А вот у казахов это пиздец сплошь и рядом. Я еще ни с одним казахом нормально по-казахски не говорил. Точнее, по-узбекски или по-татарски. С ними тяжело. Они всегда говорят мне в ТикТоке: говори на своем, а сами пиздят за мной на русском, блядь. Где не встретишь на русском, пиздят со мной, блядь. Поэтому, исходя от этого, я понимаю, что вот эта баба вышла замуж, блядь, за толстых каких-то, блядь. Надо выяснить. И самое интересное, она как женщина Хотын бошы белән высказывает против ислама и высказывает от себятину, точнее, блядь, от русятину, от узкожопых нахрен, такую, блядь, дичь, типа Святая Русь, блядь. Но это явно ее надоумил кто-то, вот эту хуйню прогнать, блядь, эту тему. И вот таким образом, вот такие манкуртки, блядь, работают хорошо, блядь, под этих узкожопых. Ну, так сказать, подстилки, блядь, ебаные. Подстилки, они были и в древности, и сейчас. Ну, как это, бабская армия. Поэтому я считаю, что таких нам нужно, вот я и в маленьком эфире тоже это сказал вроде бы, нужно конкретно, так сказать, закидать камнями. Вот у меня тоже сколько раз блокировали мой YouTube, TikTok блокировали. И таким же образом ее нужно, блядь, зачмырить полностью, блядь, во всех интернет-ресурсах, чтобы она потерялась, нахуй. Потерялась вообще, блядь. Если помните, был один хуй какой-то еще, который типа себя представлял казахом. А сам он, блядь, сказали вроде бы какой-то алтаец или кто, блядь, хуй, который постоянно пиздел против Казахстана. Вот теперь, блядь, его куда-то убрали, теперь эта пизда вылезла, блядь. Ну что за нахуй происходит, блядь, нахуй? До такой степени, типа, блядь, невъебенно умные, что ли, блядь, эти манкуртки, казашки, блядь. Или тот, блядь, тоже себя казахом представлял, но сам не казах. А это, блядь, явная казашка, если это на самом деле казашка. Алия Толстых. Вот нахуя это, блядь? Это что за хрень, блядь, говорить, блядь, за всю Россию за ислам? Это раз. Второе, напомню, блядь, чтобы потом нормальные казахи не обижались, да? Нормальные казахи меня поймут. В Казахстане вот давно еще, вот недавно, ну как сказать, блядь, недавно я вам об этом тему подымал, блядь. В Казахстане, блядь, почему против ислама идет, блядь, эта ебучая власть, вот этого я не могу понять, блядь. Против ислама нахуя идут? И паранджу нельзя, кыргызы тоже, блядь, это нельзя, хиджаб нельзя, волосы открыты, это нельзя, это арабская, блядь, хуйня пришла к нам. Но если арабская хуйня пришла, давайте эквивалент вам скажу тогда. Тогда какого хуя вы в десна целуетесь с Китаем? Не носите с китайские одежду, китайские вещи, пусть голые ходят. Также Узбекистану касается, Кыргызстану то же самое. Хватит нахуй ходить в китайских вещах. Нахуя вы же в арабских чмырите ходить в хиджабах, чтобы не ходили. А в китайских, блядь, стрингах ходите. Вы определитесь тогда, блядь. Начните тогда свою одежду шить какую-то культурную, если вам не нравится арабская. Если нравятся вам китайские стринги, блядь, одноразовые.
тут определитесь, вот я не могу понять, как вас уму-разуму привести, что против ислама лезть не надо. В каком вы там эквиваленте вы и пиздите, но не против ислама. Потому что вы же ебаный в рот сами мусульмане. Вы что, ебанутые, что ли? Как можно, блядь, в мусульманской стране идти против мусульманского действия? Я думаю, лет 500 назад, или там, когда там в ислам приходили наши предки, они бы охуели бы от того действия, что делает Тукайка, что делает Мирзияев, пидорас, заставляет, как Каримов, сбривать бороды. Заебали. Вот я всегда наблюдаю это, знаете, от кого? От узбеков, которые живут здесь, приехали недавно. Как яйца кота, бритые нахуй. Сбривают все пиздец нахуй. Потому что у них все, вот это все дичь, они прогнали им, блядь, что в Узбекистане без бороды ходить. У меня зять тоже без бороды ходит, потому что знает, что доебутся. В Узбекистане. Поэтому, туганлар, нам нужно конкретно везде лечить свой народ. И в Казахстане, и в Башкортостане, в Татарстане, это понятно. Поэтому всегда я говорю, отдельные страны, которые уж отделились в 91 году, вы должны для нас быть уроком. Вот этот Руслан Габбасов иногда такой пахта делает, да? Пахта, мамаккуя. Это называется по-русски, давайте скажу. Не надо, блядь, подушку подкладывать под жопу Казахстана. Руслан Габбасов, это тебя касается тоже. Если есть какие-то хуевые дела, научитесь говорить это в лицо, блядь. Не надо скрывать, блядь, мозга ебать нахуй. Как есть, говорите, блядь. А у Габасова постоянно, блядь, под Казахстан ставит пахта, блядь. Пахта это хлопок. Под жопу мамок куймагас. Мамок, да, по-казахски будет. Мамок не надо под жопу ставить. Хлопок не надо подскладывать, так сказать, да, тушак не надо подкладывать под жопу. Заебали уже, нахуй. Точнее, блядь, Габасов, ты заебал уже, блядь. Учеба, блядь, езжайте башкиры, 5 штук, блядь, в год, нахуй. 5 штук в год, блядь. Ну что за нахуй, блядь? Ты свою республику, блядь, раскручивай, нахуй. Чужую пытаешься раскручивать, блядь. Удивляюсь над такими людьми, блядь. Когда идет речь о том, что в независимом Казахстане и в Узбекистане, и в Кыргызстане, Таджикистане, вот в 4 странах, еще Туркменистан есть также, да, который был в СССР, блядь, нету недоразвитость, блядь, до сих пор недоразвитость, это уже звоночек тому, что мы никак не должны от них что-то брать такого путевого. Путевого у них мы возьмем только что-то, но не вот этот дичь, который у них сейчас происходит, блядь. Независимый Казахстан. Всякими вот такими еще пездами, нахуй. Которые будут пиздеть, блядь, против узбеков, как где им молиться, блядь. В России. Или не молиться, блядь. Поэтому, исходя от этого, мы должны понимать, что, блядь, нахуй, вот такие суки, нахуй, будут ходить между нами и мозга ебать нам. Портить нам, так сказать, климат. Поэтому я считаю, что каждый народ должен справляться со своими вот этими отродьями, нахуй. От какой пизды они вылезли, мы должны за эту пизду отвечать. Я так считаю, блядь. Получается, блядь, того хуеплета, который пиздел против Казахстана, вы куда-то угандошили его, придется вот эту тоже сучку куда-то угандошить. Хоть она будет как это, блядь, из России, блядь. Вот я так считаю. Потому что казахская диаспора есть в Саратове, вас хватает там, до хрена и больше. Поэтому, исходя от этого, вы должны вот таких пидорасок ставить на место. Ну, само собой, не с Тукайкой. Тукайка Манкурт, блядь, такой же, блядь. Он не пойдет, не подпишется под эту тему, я думаю. Поэтому Башкортостан с Татарстаном обязательно должен пресекать свою национальность в любых его каких-то мероприятиях. Потому что у нас тоже таких хуево туча, блядь.
Да хуя и больше, блядь. У нас тоже таких долбоебов, которые, если помните, какой-то черт, в прошлом году я заступался, чтобы не пиздили с дагестанцами. Сыр-бор был. Татарин, блядь, из Татарстана, блогер ебаный, блядь, что-то пропиздошил, блядь, насчет женщин в Дагестане. И пизды получил, да, ведь помните? Вот, вспоминая вот такие моменты, я поражаюсь над тем, блядь, что ни в Татарстане, ни в Башкортостане никто никогда за себя не заступится. Не заступится. Вот это меня и поражает. Когда чеченцы пизданули одного узбека в Москве или в России за то, что он что-то сделал, кому-то что-то гапотянский какой-то, что-то кинул слово, что-то, и чеченцы его нашли и полностью просто захуярили его, просто, блядь. И один какой-то узбек вылез, вроде бы сказал что-то и потерялся тоже. И тоже до ума не довели. И потом пишут везде в комментариях, узбеки пишут, типа, вот узбеки там обосрались, вот ходят, нас позорят, тут обосрались, ходят, тут позорят. Ну, я же вам что говорю, блядь? Давайте начнем отвечать за жопу. Я же вам показываю всегда, вот давайте вот за эту джим-джим, блядь, за жопу отвечать начнем. Пизданул кто-то, приедь, растолкуй тему, блядь. Шо вам нахуй, блядь, вам рассказывать, блядь, как рамсы путают или не путают, блядь, про рамсы рассказать, что ли, вам, блядь. Вы когда человек, блядь, бурагозит, нахуй, и путает рамсы, вы должны прийти и распределить эту тему, нахуй. Кто виноват, чё почем, чё пизды получил, зачем ты пизды дал. И нахуя, всегда я вам говорю, в эфир это делать, нахуй. В эфир не надо это делать, блядь. Потому что за этим одним человеком там 37 миллионов людей, блядь, идет под раздачу позора, блядь. Нахуя? Нахуя вот это, блядь? Или это уже для нас нормой стало, блядь? Нормой стало, блядь, где-то найти, блядь, там, допустим, узбека или там казашку или кого-то там, зачмырить ее, допустим. Это норма для нас, для всех, да, ведь? Вот это меня удивляет, блядь. Поэтому я считаю, что рукоприкладство, так сказать, против своего же как раз-таки брата-мусульманина, я думаю, это неправильно. Я считаю, это неправильно. Базара нет, блядь. Этот чувак был бы подобием Манкурта, который что-то сделал там, такое какое-то убийство сделал, или там за Москву топил, блядь, что-то сделал, да хуй с ним, сказали бы уже, блядь, тут. Но там шло дело, что он просто как бы оскорбил девушку, женщину, но нет уже там такого прям пиздецкого, чтобы прийти его разломать, блядь, на куски, да? Но это тоже не дело, блядь. Я так считаю, это не дело, блядь. Это не дело, поэтому до такой степени вот мой народ, вот узбекский народ мягкий, блядь. Вот мы мягкие. Вот это меня вымораживает. Мы до каких пор будем мягкими, блядь? Когда мы уже научимся менять власть в Узбекистане, когда мы уже нахуй начнем, блядь, за свою жопу отвечать? Башкортостан с Татарстаном в таком же, блядь, в порядке. Вы не думайте, что вы какие-то, блядь, особые, нахуй. Вам то же самое касается, блядь. Башкортостан с Татарстаном должен тоже за жопу научиться отвечать, блядь. А не искать каких-то, нахуй, узкожопых, говорить, а за нас русские решат, блядь. За вас русские уже давно решили, 500 лет назад. Решили, сосете вон, 500 лет уже, блядь, у Москвы. За свои же деньги вы у них сосете. Вы еще платите и еще досасываете, нахуй. Вам что, это что, кайф, что ли, это? Поэтому по всей России это идет, блин. И на Кавказе, и везде, блядь. Грабеж, блядь, этот ебаный идет везде. А Азия со своими вот этими действиями никак не может отлипнуть нахуй от России. Не может отлипнуть, блядь. Короче, Дуслар, будем тогда заканчивать. Это разговор может до утра длиться. Но вот такие вот моменты, конечно, вот как я озвучил, нужно нам заканчивать такими делами.
Потому что каждое вот такие действия, это я попытался максимально уравновешенно донести это вам. Другие, кто-то донесет это по-другому, кто-то вообще пропустит между ушей, блядь. Но мы не должны это пропускать. Мы не должны пропускать. Почему? Потому что каждой предъяве должен быть ответ. Каждому ответу должна быть предъява. Поэтому мы должны как-то это регулировать вот в таком баш на баш, блядь, теме. Поэтому это нужно озвучивать. Хоть стыдно, не стыдно, мы должны это озвучивать. Почему? Потому что у нас пока идет война, блядь, нахуй интернета. Война, блядь, так сказать, ресурсов вот таких. Хуйня идет там полная. Пока мы по-другому никак не можем. И плюс, конечно, здесь по-другому мы и не можем, блядь. Почему? Потому что с манкуртами как только воевать мы будем? Своих же не будем тоже убивать, наверное, вот так, напрямую, сразу, бах-бах-бах, блядь. Мы не можем. Поэтому, исходя от этого, мы должны просто предупреждение какое-то дать, блядь, пресекнуть, так сказать, таким действием, что это такая хуйня не катит. Вот и все. Потому что, как сказать, было бы дело, знаете, какое? Последний пример. Было бы такое дело, что не было бы там про ислам вообще ничего не было бы. Просто вот, допустим, узбеки, или там пусть татары пусть будут, просто, допустим, что-то сделали там на улице, блядь. Допустим, насрали, блядь. Вот как обычно в Париже, срут везде, блядь. Вот так насрали, блядь. Нихуя себе. Ха-ха-ха, блядь. Насрали в центре Кремля, блядь. Прям пиздец насрали. Вот примерно вот так было бы, и она это озвучивала бы, блядь, сказали бы, ну, блядь, ну, с кем не бывает, блядь, несдержание, ну, насрал, блядь, ну и что? Но тут она озвучивает чтение намаза, вот с таким унижением, что, оказывается, их сраная святая Русь, обосранная, нахуй, лаптях, блядь, выше намаза того брата узбека, мусульманина. Если он читает намаз, значит, он не лицемер, не мунафик, и там мусульманин. Выше, оказывается, их вот этой манкуртки Святая Русь, выше сделанного того, так сказать, из пятикратного намаза. Один намаз, наверное, он сделал там уж. Он не может все намазы читать, да? Какой-то намаз ему надо было, наверное, приспичило сделать, и сделал. Все. И эту хуйню человек, получается, рассказывает, как будто кто-то где-то обосрался. Вот примерно так. Поэтому я считаю, что такие вещи именно против ислама, если мы не будем пресекать, то мы становимся, я считаю, что такими же, вот такими же мунафиками, и там и лицемерами, как правильно по-русски назвать, вот такими пидорасами, так сказать, блядь, да, становимся, вот примерно вот обрусеваем. Легче сказать так, блядь. Мы такие стали. Мы такие. И это нужно научиться признавать. И делать работу над ошибками. Вот только так. По-другому мы не можем, блядь, нахрен постоянно сидеть, мониторить, блядь, это ебаные какие-то. Кто-то так сказал, кто-то это сказал, блядь. Мы же как хуже баб, блядь, по идее, блядь. Если мы это каждый раз на эту такую хуйню реакцию будем давать, блядь. Это же ебанизм полный. Но пока информационная война, нам придется такие хуйни делать, я так думаю. Пока нету настоящего у нас в руках автомата. Другого варика у нас нету. Если был бы другой вариант, можно было бы что-то, блядь, идти уже, что-то делать. Поэтому я считаю, что максимально Башкортостану и Татарстанга нужно начинать уже думать о независимости. О независимости. Как быстрее мы приблизим эту независимость, чтобы открыть границы с Казахстаном. Открыть границы с Казахстаном. И вот такие всякие швали, нахуй, манкуртки сами по себе проебутся. Потом уже никого не будет.
И ни о чем не нужно будет говорить там, кто-то, что-то. Уже когда будет уже это отделение из Москвы, любая хуйня будет вылазить в нашу сторону, мы ничего не будем слышать. Мы не услышим их больше никогда, блядь. Вот к этому мы должны дойти. Мы их не должны никогда слышать и слушать. Подавно повиноваться, как сейчас. Понимаете? Вот это все у нас должно быть исчерпано, закрыто, заколочено. Если даже можно, я думаю, блядь, построить какую-то ебучую стену, какую-то, блядь, бетонированную нахуй, на сторону Москвы, блядь, чтобы оттуда ничего не было видно, слышно, чтобы там они срались, еблись, там жили, нахуй. Чтобы не вылазили из этой стены, блядь. Вылезли, пизда им, нахуй. Сразу башон кисіп ташларға, нахуй. Бөтенесін. Только так. Благодарю. Русь киевская, а Россия московицкая. Да, блядь, для нас вот эта русскость до такой степени не вот так уже сидит, что для нас главное, блядь, это ебучая Москва. Пусть как хотят они себя называют, но главное, чтобы она отстала и от Украины, и от нас. Все, мы должны жить отдельно, каждый жить должен отдельно, и мы не должны подчиняться кому-то. Я постоянно в каких-то эфирах, если вспомню, напоминаю. У нас нет хозяев на этой земле. Поймите, у нас нет хозяев. Рабство наш пророк уже тогда поборол. Он тогда уже против рабства поставил крест, так сказать, да? Уже точку поставил он тогда. Уже красные линии выставлены тогда. После этого в этой пидорасии было рабство. Бурлаки, было оно. Но его-то не было. Но нам он оставил это учение, и мы бороться должны против рабства. Все. Мы боремся не из-за того, что мы не хотим так жить, там. Это хуйня, это мелочь. Жить, само собой, никто не хочет так. Мы боремся, ну, логика нормального мусульманина должна быть так. Нам поставлена цель от самого пророка, что рабство – это нечеловеческое, так сказать, как в армии, неуставные отношения, блядь. Такого не должно быть. И он конкретно, ультимативно поставил: мы рабы Аллаха, но не людей. И никакой вещи тут нахуй мы не рабы, блядь. Ну, конечно, в данный момент мы рабы телефона стали, конечно. Интернета, блядь. Ну, имеется в виду, физически мы никого не должны слушать подавно. И мы не рабы. Вот эту хрень мы должны поднять. Мы должны себя уважать, ценить. Не быть быдлой, конченой. Вот к чему мы должны идти, а не такой дичью страдать, что вот, понимаешь ли, вот Россия, блядь, и мы должны его слушать, блядь. Нет, мы никого не должны слушать, блядь. Мы должны строить свое независимое государство. А его, чтобы достроить и построить, до ума довести, нам нужно просто взять и уничтожить Москву. Все, там далеко бегать не надо. А вот если мы будем молчать дальше, вот так, блядь, всякие, блядь, вот такие толстухи будут вылазить, блядь, мозга будет канифолить, читай намаз, не читай намаз, молчи, блядь, этот, рот не открывай, блядь, ты холоп там, туды-сюды, ты раб. Все, это уже для нас будет, это, ну, так сказать, конец. Даже все края, по идее, даже красные линии уже пройдены. Мы все равно молчим. Поэтому нам надо уже все сосредотачиваться, не молчать. Вот и все. Вот как, допустим, если вспоминаем Майдан, пусть кто его сделал, это тоже нас не ебет. Кто его сделал или не сделал. Майдан на Украине. Произошло? Произошло. Потом вот недавно, да, Сирия ебанула Асада. Ебанула? Ебанула, блядь. Вот и все. Вот примерно вот такие действия нам нужны, блядь.
Вот такие действия, которые решающие. Вот, допустим, не хочу я жить с Путиным, блядь. Вот давайте сделаем, чтобы мы не хотели жить с ним, блядь. В чем проблема, блядь? И все, вот эту вот систему нам нужно просто сделать, и все. Утрясти. Маленький пустяк, блядь. Для этого маленького пустяка всего лишь нужно стать 200 тысяч человек, встать и пойти на Москву. И все, а может и меньше. И все у нас решится. И очень быстро решится, без всяких каких-то колебаний того, что мы будем бояться, не будем бояться, сдохнем, не сдохнем. Вот. Но мы не можем одни идти туда. Вот я не могу один идти, блядь. Что, блядь, я сделаю один, блядь. Вот если было бы у нас хотя бы 1000-2000 человек, которые конкретно хотят идти, то, может, у нас уже что-то бы было бы. Какой-то движуха началась бы. Вот. Ну, а так, хз. А так вот сюда еще я какие-то новости кидал, оказывается, я не прочитал, да, блин, их. Куча новостей. Я это читал. А, вот этот давайте уж вот это тоже давайте добьем, потому что это уже устареет потом эта тема. На выступление Ахмад Шаара во время одной из сессий первого дня Дахийского форума он конкретно сказал: я сражался на нескольких фронтах, но Аль-Шара отвечает на обвинение в терроризме. И он что-то такое ответил, прям весь зал аплодировал и так далее. Ну, не знаю, сейчас орать будут или нет. Наконец-то! Как вы знаете, у вас есть прошлое, связанное с терроризмом, и вы работали на организацию Аль-Каида. Что вы скажете людям в этой комнате и в западных столицах о вашем нынешнем мышлении? Мы знаем, что есть районы в Сирии, и также есть люди, которые используют идею исламского халифата. Я знаю, что этого нет в Сирии. И похоже, что женщины чувствуют некоторую освобожденность или эмансипацию. Как вы рассматриваете свое прошлое в свете работы с этой страной, продвигаясь вперед в вопросе прав женщин? Есть люди, которые размышляют над этим, и есть люди, которые полностью отвергают права женщин. Я считаю, что вопрос содержит много логических ошибок и не совсем последователен. Но, несмотря на это, мы постараемся ответить. Во-первых, суждение о том, что я был террористом. В мире сейчас выносятся многие политизированные приговоры. Поэтому обвинение людей в терроризме требует доказательств и улик. Что означает слово «террорист»? Каково вообще определение терроризма? Более 25 лет назад эти ярлыки появились в мире, и возникла путаница в понимании значения терроризма. Террорист. Что это значит? В представлении террорист – это тот, кто убивает невинных, детей и людей, и использует незаконные средства для причинения вреда людям. Если мы применим это описание ко многим странам мира, то обнаружим, что число жертв, погибших в Газе, составляет около 60 тысяч человек, и большинство из них невинные. Заткнул сразу всех. Режим за 14 лет убил более 1 миллиона человек в Сирии. И на данный момент у нас более 250 тысяч пропавших без вести людей, чья судьба неизвестна. Мы освободили все тюрьмы, но не нашли этих исчезнувших людей. И этот режим стал причиной перемещения более 14 миллионов человек, и при этом его не называют террористом. Мы видим, что во всех войнах, которые происходили в регионе, в Ираке, в Афганистане, в разных местах, все убитые. Были ли они в большинстве своем террористами? Большинство из них были невинными, а убийцы – это те, кто навешивает ярлык террористов на других. Поэтому я считаю, что спустя 25 лет у людей появилось осознание смысла слова «террорист» и того, кто именно этого слова заслуживает.
Наконец-то. Как вы знаете, Ну, тут оборвано. Можно было бы эту тему развить, конечно, дальше, больше, да, ведь, ну, интересную, да, вещь он сказал про терроризм и так далее, и конкретно намекнул это нашему дорогому пидорасу Путину, Нетаньяхи, еще кто там еще есть, блядь, такой же хуй Ким Чен Ын, блядь, в Корее, блядь, северной, дрочит свой народ, блядь. И, конечно же, блядь, Трамп, до Трампа, блядь, кто только не был, да? Ну, короче говоря, вот эта вся дичь американская, блядь, которая тоже дрочит, блядь, нижнюю, блядь, свою северную, Южную Америку, блядь. Ну, вот вся вот эта херня, вот эта вся херня и делает, блядь, терроризм. А мы, получается, просто пешки в этой херне, блядь. Поэтому, исходя от этого, он-то так сейчас говорит, он, молодец. Но мы, смотря даже на него, не можем, получается, взять пример. Вот как он мусульманин, пусть он будет в конце, потом его скажут, он был, работал на этого, работал на этого. Да похуй, что будет говорить, блядь. Но принцип его действий показал уже нам, что он сделал свое дело. Он сделал, что, блядь, освобождение Сирии лучше, чем, блядь, при асадовской жизни. Поэтому нам тоже осталось только сделать эти действия, показать всему миру, что мы без Путина 1000 раз, миллион раз лучше могли бы жить. Вот, давайте на этой теме закончим эфир и будем думать, как уничтожить Москву и когда мы это начнем. Все, примерно так. Поэтому, как говорится, вот с Ахмад Шаара, я вот с тех времен, как они победили в Сирии, я, ну, такой, я радостный, знаете, хоть один какой-то чувак появился, мыслящий, так сказать, нормально. Вот так я думаю. Поэтому давайте будем увеличивать вот таких хороших людей на земле, чтобы быстрее пришла на землю, знаете, какая-то, так сказать, райская жизнь. Райская жизнь, которую мы увидим или нет, неизвестно. Поэтому хотя бы давайте увидим здесь что-то хотя бы похожее на рай. Потому что доедем мы еще до рая или нет, неизвестно. Где нам еще жить придется после смерти. Поэтому буду закрываться. Всем рахмат, всем салам алейкум, спокойной ночи, хорошего дня. Так, у меня время 3 почти. Пойду, потому что тут тоже что-то похолодало жестко уже. Так что вот так вот. 2 канала работало сегодня. Один вот 4 часа показывает, 11 минут. Без обрыва он работал. Так что можете на нем смотреть тоже и распространять. Спокойной ночи.